мало их осталось на земле. Не ходят ноги, тревожат раны и курят ночь, чтобы в страшном сне вновь не стреляли в них на поле брани. Мне хочется их каждого обнять, теплом душевным с ними поделиться. Была бы сила, чтобы время вспять, но я не бог, война им снова снится. Пусть внукам не достанется война, пусть грязь ее потомков не коснется, пусть курит бывший ротный старшина и слышит, как внучок во сне спит.